Какой же сегодня прекрасный день. Можно исходить. Стоп. Это где? Где я очутился? Почему моя кровать здесь? Мне это одному кажется? Или у меня просто овечки? Стоп. Я что-то ничего не понял. Меч есть, лопата есть. Где я очутился? Еще холодно так. Кажется, я застрял где-то. Ладно, будем делать подкоп. Фух. Подкопом надо. Вот, все. Вот здесь, думаю, будет нормально. Так, здесь мы будем выбираться как-нибудь. Уже ночь? Или мне опять кажется? Я ничего не понимаю, где я очутился. Еще так холодно. Я, наверное, опять кровать сейчас потеряю. Так, солнце. Солнце. Солнышко. Капец, как холодно. Так, сейчас пойду кровать заберу. Все. И можно ложиться спать сюда. Но пока что сюда. Сейчас отдохну, чуть-чуть что-то подстрою, и будет как хорошо. Так, все, ребят, не нужен реклам. Я закрою и пойду покажу вам мой домик. А пока что. Кровать я уже переставил. Здесь у меня костер. Вот здесь у меня кроватка. Ну, хотя бы как-то можно развеяться. Погреться чуть-чуть. А то холодно как. Вы сами не представляете. Ох, вот здесь еще чуть-чуть. Надо пойти на поиски еды. Ай, обжег. Поиски еды надо найти. Пойдемте искать еды. Где же может быть еда? В той стороне. Ой. Кажется, не барашек. Там барашечек. Это мое спасение. Да. Скорее домой. Так, где мой? Я еще заблудился? Такое быть не может. Стой. Стой. Да, нет. Нет. Я же говорю. Ай, да больно же. Ох, сейчас. Чуть пожарится. Где второй стейк? Кушать бы так захотелось. Так.
Как тебе брать? Ай. Подожду, пока будет ночь. А пока что я покопаюсь. Только второй день, а уже так... Уже нормально развились. Угу. Ну, в принципе, дом более-менее нормально. Сейчас будет. Еще бы дерево добыть. Стоп. Здесь дерево всегда есть. Ну вот, что я не мог додуматься, что у меня есть деревья на каждом пороге. Я ж в лесу. А, да. Я не знал, что я в лесу. Выживаю. Я ничего не знаю. Мне это не нравится. Зуба. Опа. Опа. Надо сделать ловушку, чтобы покушать хорошенько. Потом как-нибудь выберусь. Кушать очень хочется. Особенно, когда нету еды. Лучше некуда кушать. Вот здесь я поставлю ловушку. Хотя, где здесь моя база? Ну, где-то здесь. Опа. Хопа, хопа, хопа. И вот здесь. Ну вот, все. Порядок. Ой. Такс. Ай, да больно же. Так. Хохвист, так мне... О, там все уже приготовилось. Да ну. Ну вот. Теперь хотя бы нормально все будет. Так, я пока что покушаю. Стейки. Это моя вкуснятина. Как вкуснятина. Если честно, мне сейчас живот бурлит. Ну, не сильно. И бурлит. Так, сейчас у нас пока что еще день. Я еще выживаю. Я не понимаю, как я здесь оказался. Ладно, пока что поставим деревья сюда. Буду как дома. Так у меня дома из других деревьев, ну, не важно. Ну, так нормальней. Теперь здесь чуть-чуть покопаемся. Где? В каком-то лесу. Наверное, он заброшенный. Все равно уже 1000 лет никто, наверное, не был. Потолок мне ничего не надо. Потолок мне не надо.
Ну все, я поел, теперь и можно поработать. Хотя я уже давно поел, но это не нужно. Но уже почти как дома. Ай. Понимаю, как я здесь появился? С Луны сбежал. Оп. Оп. Вот. Уже до стены нормальные. А, да, ребят, вы же не хотите смотреть, как я это все делаю. Так что подождите чуть-чуть. Так, все, ненужных вон я опять убрал. Ой, да, как закрыть? Всегда работает. Все, а я спать, потому что уже, как вам сказать, ночь. У меня здесь чуть-чуть блоков не хватило, но потом соберем. Ням-ням-ням. Ну, все. Теперь можно идти гулять. Я вообще не переживаю, что я в каком-то лесу. Еще никто не попался. Здесь так красиво. Интересно. Круто. Я бы даже так сказал. Улей. Красота-то какая. Погодите-ка. Погодите. Раз, два, три, 4, 5, 6, 8 кроватей и сундук. Раз, два, 3. Мне это все кажется? Или это что? Мне реально это кажется. Ладно, пойдемте возвращаться домой. Хочу, ребят, напомнить, мы уже... Нет. Ладно. Мы уже 3-й день. И нашли это и это. Я в другом забыл сходить. Сундук же мне нужен. Вторую кровать мне точно не нужна, я думаю. Не понимаю, что со мной случилось? Как я вообще здесь оказался? Копье мне зачем? Все, я пошел. Ничего не понимаю. Еще голова кружится. Стопы. Стойте. Подождите. Так это же мои предметы. Да, это мои предметы. Что? Так вот что я забыл. Стоп, ребят, я же знаю, где мой дом. Ребят, пишите в комментариях, если уже давно заметили, что это моя деревня. В магазин я не хочу. Я хочу купаться. А я поплыл дальше. Окей, ребят, всем до свидания, всем пока. С вами был я, Андрей, и мой лес. Я выживал сегодня в своем лесу. Смешно, да, ребят? Мне тоже.
Так что всем до свидания. С вами был я, Андрей. Сегодня вы были на моем канале. Удачи вам!